Всем привет! Прошел очередное ТО, шестое. Сейчас расскажу, что мне сделали и сколько это стоило. У меня автомобиль Jetta, шестое поколение, 2017 год. Это двигатель 1.4, 150 лошадей и 7-ступенчатая DSG. Вот 5 марта я прошел ТО, это был пробег 80 тысяч. Проходил я ТО в Volkswagen Авторусь Подольск, это официальный дилер. Позвонил им по телефону, договорился о том, когда мне приехать, и мне сориентировали по цене. Примерно там было 28, то ли 29 тысяч, что-то в этом районе. Но также мне сказали, что через 2 месяца мне нужно будет менять тормозную жидкость по регламенту, и я могу ее поменять сразу. Я сказал, что давайте менять сразу, и мне там приплюсовали там какое-то иное количество денег. Когда я приехал в сервис, мне еще предложили по акции проверить сход-развал. Она там при ТО стоила 1500 рублей. Я согласился, потому что я, по-моему, никогда не делал его. Вот, и сдал автомобиль. Это было 5 марта 2023 года. Когда его осмотрели, сказали, что у меня разболталась задняя стойка стабилизатора одна. Ее нужно менять. Я согласился, мне ее поменяли. И немножко подправили геометрию колес. Сейчас. Так, в общем, общая сумма мне обошлась в 44 610 рублей. Здесь из нестандартного получается стойка стабилизатора и вот сход-развал. Он стоил 1500 рублей. Это работы. Ну и сама стойка стабилизатора стоила 4382 рубля. Все остальное по стандарту. Тут мне обнаружили, что у меня переднее правое колесо немножко смотрел то ли внутрь, то ли наружу. Не совсем понимаю, как это внутрь или наружу. Заднее правое тоже немножко не туда смотрело. Вот их поправили. Теперь все хорошо. Не считая вот этого сход-развала и задней стойки стабилизатора, двигатель, трансмиссия, ходовая часть, это все в норме, никаких претензий нет. Но был один какой-то очень подозрительный момент. Уже 8 марта, спустя 3 дня, я подошел к автомобилю, решил его прогреть, завел. И после того, как я завел, я сразу почувствовал, как идет какая-то вибрация, причем из области багажника. Что мне показалось странно, потому что что-то может вибрировать в багажнике. Но причем такая вибрация была, ее не только слышно было, но еще как будто бы, знаете, как басы такие идут. Я заснял на видео звук, там довольно хорошо его слышно. Вибрация была, по сути, везде. Вот я прям кладу тут руку, и вот здесь была вибрация, здесь, вот здесь. Короче, вся задняя часть. И есть подозрение, что вибрировала, значит, выхлопная труба. Я все-таки решил чуть-чуть тронуться, проехался до ближайшего светофора. Стук перестал, вибрация пропала, стук тоже. Все стало хорошо. Я там немножко покатался, вернулся, на динамике, на управлении вообще никак ничего не отразилось. Я припарковался. На следующий день пришел и завел автомобиль. Эта проблема не повторилась. И в течение нескольких последующих дней я так ходил, проверял. И, в общем-то, проблема не воспроизвелась до сих пор. Поэтому повторно я не поеду. Мне лень в сервис ехать из-за этой проблемы. Тем более она не воспроизводится. Если второй раз появится, тогда уже поеду к ним и спрашивать, что да как. А так, в целом, все хорошо. Претензий нет. Спасибо, всем пока.